У нас была экскурсия. Мы приехали посмотреть на разводные мосты. Мы с Лизой зашли в кафе купить мороженое. Смотрите, кто пишет. А когда вышли, вылетел этот урод. Возражаю оскорбление подзащитного. Выражайтесь сдержаннее, пожалуйста. Вылетел Гречкин бухой. Протестую, алкоголя не было, экспертиза подтвердила. Принято. Он ее купил. Соблюдайте порядок. Продолжайте. Ваша честь. Ближе Лизы у меня никого нет. Не было. Все. Если в мире есть хоть какая-то справедливость, Кирилл Гречкин должен быть наказан. Кирилл, скажите, как вы оцениваете решение суда? Наш суд самый гуманный суд в мире. Кирилл, что вы планируете делать теперь? Не знаю, поеду отдохну куда-нибудь. Поедешь со мной? Но для начала я подам иск на городскую полицию. Майор Гром крайне грубо проводил задержание. У меня даже остались синяки на руках. Посмотрите. Это настоящий полицейский. Тихо. Ты вместо него в тюрьму захотел. Что так не стало? Что тебе еще рассказать, а? Угомонись. Игорь, здравствуйте.